ребята! Вы на канале Вадим Снейк, и с вами Вадим. И сегодня мы продолжаем играть в игру Метель. В прошлых сериях мы прошли главу Алан и Эмили. А сегодня мы пройдем главу Юджин. Ну что ж, ребят, не забывайте подписываться и ставить лайки. Для меня это очень приятно. А мы начинаем. Погнали! В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть. Так, Скубырновый. Очень популярная на данный момент игра, да. Город, в котором... Так, ребят, мы заспавнились с вами где? Мы заспавнились с вами в клеточке, которая закрыта, естественно. Так, мы нашли шкафчик. А тут у нас ничего нет. О, а тут отмычка. Ну, отмычка для этого. Так, что тут у нас есть? Ага. А тут что? Опа! Там ручка от ящика. Какая-то ручка. Не знаю. Какой шум? Эй, Бубик! Сделаю вид, что ничего не произошло. Делай. Бубик, ты что там плаешь? Не ой, сказал. Не ой! Не ой, сказал! Зараза! Ладно. Ну давай, Маня, иди уже сюда. Давай. Да господи, ты так медленно ходишь. А? Что такое? Так, погоди-ка. Что? Что-то здесь не так. Что так? Ну, вроде все на месте. Ну вот и правильно, все на месте. Давай уже быстрее. Что ты так спокойно идешь, как будто ты куда-то не торопишься. Вот зараза. Так, Ребят, мы нашли какой-то ключ. А этот ключ, я не знаю. От этой двери? Да ладно, это ключ от этой двери. Так, что тут у нас есть? Да уж, что у нас? Ничего. Понятно. Тут ничего нет. А тут... А, подождите. А, нет, тут тоже ничего нет, ребят. Да уж. Загадка. Странно. Ящик обмотан скотчем. Мне кажется, надо чем-то обрезать. Хотя вот сейчас скотч можно и порвать. О, кстати, свет включили. Подождите. Так, ребят, подождите. Ну-ка. 792. Цифры какие-то. Я, кажется, знаю для чего. О, тут ящик. Ребят, как думаете, для чего эти цифры? Правильно, для этого ящика. Тут у нас что? Ножик. Я угадал, тут ножик. А ножик нам нужен. Потому что мало ли что там лежит. О, кусачки. Так, подождите. Надо свет-то выключить. Так. Берем это. Быстрей. Черт, маньяк. Тут метла. Блин, давайте это пронесем. На всякий случай. Мало ли что. Давай. Быстрее. Выключаем свет. Закрываем дверь. И теперь быстрее в камеру. Быстрее. Ух, нифига себе. Слава Богу, я ушел. Слава Богу. Да, ребят, слава Богу. А ну заткнись. Спасибо. Спасибо, маньяк. Давай. Так, ребят, я сейчас вернусь, когда он уже будет уходить. Да, все на месте. Нифига себе. Кстати, а тебя ничего не смущает, что дверь я открыл-то? Ладно. Давай, иди отсюда. Все, он ушел. Отлично, можем выходить. Так. Мы взяли кусачки, значит. А что в шкафу-то лежит? А в шкафу лежит ключ какой-то. Стоп. Там же есть.
Опа, я понял, для чего это. Я так и думал. Ладно. Зараза! Нафиг я это сделал? Что такое? Что? Ага. Что? Ага? В смысле заново все? А что такое? Так, подождите. А что произошло-то? Так, ребят. Черт! Ребят, все заново. Увидимся через неделю. Так, ребята, я сейчас открыл дверь. Тут я зашел и нашел стул. А на чердак я там чердак еще. Для чердака нужна лампочка. А я тут все осмотрел, и я понял, куда стол стоит. И взял лампочку. Нифига себе, я быстренький. Ну да, ребят. Сейчас ставим стул обратно. Идем вставлять лампочку. Потому что на чердаке я еще не был. Реально, ребят, я на чердаке не был. Ну тут дверь я, конечно, еще не открыл. Но я решил сейчас камеру включить. Так, опа, гаечный ключ. А что тут написано? Как же меня бесит этот мальчик. Ломает игрушки и раскидывает их по всему двору. А теперь добрался и до моих кассет. Вот гад, надо спрятать кассеты на полке. Но повыше, чтобы этот недоносок не нашел. Да уж, это видно, этот маньяк написал. Ладно. Уходим отсюда. Теперь идем. Так, закрываем дверь на всякий случай. Тихо, тут капкан. Кстати, гаечный ключ. Вот для чего нужен. И вот тут ключик как раз лежит, который нам и нужен. Который от этой двери, да, ребят. Так, это я сейчас достал оттуда. Туда я уже все забрал, ребят. Ага. Тут у нас обычно старенький, да? И теперь, ребята, давайте посмотрим сразу пароль. Так, ребята, бежим сюда. Смотрим пароль. 492. 492. 492. 492. Кстати, я этот ящик видел, ребят, давно. 492. Смазка? Я понял, для чего смазка. Смотрите, ребят. Вот для чего смазка. Тут у нас кусачки. Это выключено. И это тоже закроем. И, ребят, давайте, погнали. Не знаю, для чего он лает. Не знаю. Короче, ладно. Возвращаемся обратно. Возвращаемся быстрее. Свет выключаем. Зараза! Нет! Быстрее! Быстрее! 9, 8, 7, 6! Быстрее! Ё-моё, ребят, что-то все не получается у меня. Ладно, сейчас я к вам вернусь. Давай, иди. Ничего. Все, он ушел, ребят. И теперь погнали. Тут у него колбаса, но ее мы не будем кушать. Это он ставит. О, деревянная рукоятка. Вот для чего. Я знаю, для чего рукоятка. Ребят, вы, наверное, здесь видели этот топор, да? И вот для чего. Так. Ну, топор. Старая вещь. Все, возвращаемся. Бежим. Да, ребят, бежим.
Зашелся в клетку. Как бы не капкан. Не, ребят, наверное, эти моменты, когда маньяк проходит, я буду уматывать. Месте. Да, все на месте. Все на месте, маньяк. Давай, иди. Я пока буду сидеть тут. Давай, иди. Отлично. Я выбил, ребят, мы выбили какую-то с вами дверь. Старую. Так. Включаем свет. Что тут у нас? А тут ручка ящика. Так, что тут у нас? У нас его. Так, ручка ящика. Ну-ка, что тут у нас? Ага, это... Я понял, это загадка, да? Но я если что, ребят, я в интернете знаю пароль от этих ящиков. Смотрите, оп, и все. А тут штопор. Вот для чего штопор у нас. Вот. Сливаем бочку. Ребят, если что, я видел просто. Металлическая рукоятка. Ребят, вы видели, наверное, колодочку? Там без рукоятки нужно, так? Только, блин, еще магнит нужен. Магнит у нас. Нам еще магнит надо. А магнит у нас. Я знаю, где магнит. Так, нам нужно на чердак. Просто, ребят, я это уже видел, там свет и вот это прохождение игры, так что я знаю. Вот магнит. Так, ребята, уходим отсюда. Уходим. Быстрее. Пока что не будем ничего сказать. Так, свет выключили, все. Я за собой все следы умел. Теперь все. Так. Вроде все на месте. Да, все на месте. Кстати, хорошо, что он там пошел, ребят, проверять. Так хотя бы он недолго будет. Вот и все. Так. У нас тут колодец. Вот для чего колодец. Так, мы поднимаем с вами это. Ставим сюда магнит, опускаем. Так. Теперь снова поднимаем. И что у нас тут? У нас тут ключ. Так, это опускаем вот. Ключ я знаю для чего. А ключ, наверное, от чемодана того закрытого, ребят. Да, ключ от чемодана закрытого. Вот чемодан, он закрыт у нас. Но это не проблема. Ага, веревка. Так, ребят, сейчас я знаю. Ребят, я знаю сейчас, как надо поступить. Когда он зайдет, мы его заперем и потом через собаку надо сбежать. Ну, это сложно, если честно. Ну ладно, мы попробуем. Так, сперва... Моя нога! Так, теперь бежим вот сюда. Что, ребят? Отличное место, чтобы спрятаться. Да, так, что нам делать надо? Так. Ладно, ребят, он сейчас уже подходит. А ну заткнись! Спасибо. Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ага, вот так. Вот он. Давай. Решил поиграть. Решил поиграть в прятки! Ну да. Давай. Да, я решил в прятки поиграть, ребят. Да, я поиграю в прятки, прикиньте. Все, запираем его. Опа, давай. Собака. Открывай дверь! Не, ну нафиг. Не открою я вам, маньяк. Ну-ка, давай. Сбежать. Ну-ка, давай, сбежим. Да. Yes, ребят. Ребят, мы сбежали с вами от маньяка. Время прохождения 12 минут. Отлично. Получилось, да? Да уж. Ну что ж, ребят, сегодня мы сбежали опять от маньяка. В главе 3 это Юджин. Ну что ж,
Не забывайте подписываться и ставить лайки. С вами был Один Снейк. И всем пока. Пока-пока, ребята.